Однажды в сказочном лесу все цветы собрались на бал. Был здесь и роскошный пион, и нежная лилия, и душистая сирень. Все смеялись, шутили, радовались весеннему солнышку и друг другу. Вдруг на бал влетело что-то страшное, облезлое, в шипах и колючках, и прошипело: «Никакого бала здесь не будет! Я против! Я злючка-колючка, та еще штучка! Все цветочки погублю, очень я их не люблю!» Испугались цветы, притихли, а злючка-колючка продолжила: «Устроили здесь бал, а меня не пригласили!» Тогда незабудка сказала: «Извините, пожалуйста, злючка-колючка, но вы ведь не цветок!» «Подумаешь!» — злобно сказала злючка-колючка: «может, я тоже в душе майская роза?» «Тогда проходите!» — хором сказали цветы. Удивилась злючка-колючка. Она ведь думала, что цветы ее прогонят. Вошла: «А я еще хочу, чтобы вы для меня спели, станцевали и рассказали мне сказку». И цветы закружились в прекрасном вальсе. Взявшись за руки, дружно поднимали лепестки к солнцу и улыбались друг другу. А мимоза рассказала удивительную сказку о счастье, которое пряталось в лепестках тюльпана. Все вокруг благоухало и цвело. Все были счастливы. И так было замечательно на этом балу, что не выдержала злючка-колючка и улыбнулась украдкой. Но ландыш заметил это и сказал: «Колючка-колючка, а вы ведь совсем не злючка. Не грустите и не злитесь, лучше нам всем улыбнитесь». Тогда злючка-колючка искренне и открыто всем улыбнулась. И случилось чудо. Колючки осыпались, трухлявая кора сползла, и злючка-колючка превратилась в прекрасный цветок, майскую розу. Она расправила нежные розовые лепестки, одарила всех сладким ароматом и вновь улыбнулась. Тогда цветы от счастья запели: «От нашей теплоты и от нашей доброты распустились все цветы, согревает всех она, словно лучик из окна». Да, дети, доброта способна творить чудеса. Она способна растопить любой лед в сердце, окрылить, придать сил, спасти. И даже самую злую колючку она способна превратить в прекрасный цветок. Давайте же всегда делать добро и побеждать зло добром.